Меня зовут Бронислав, фамилия моя Храпкин, 78 лет. Сюда пришел очень давно, но никогда не думал, что мы, наконец, компания сделает для нас продукт здоровья. Мы стояли у истоков создания того, что называется wellness от Oriflame, и поэтому мой самый первый вопрос был, что это снижение веса, повышение веса, стабилизация. Мы уже знали, что это такое. Когда задал вопрос Стекстен, зачем вы здесь, я сказал, ну, очень хочется выглядеть прилично на своей панихиде. Они очень долго смеялись, но оказывается, что это действительно так. И никогда не говорите никогда. Была академия Тома Шрайтера, и на последнем занятии оказалось, что у нас отобрали зал, а он уже здесь. И я начал нервничать, потому что мои люди приехали, начиная от Калининграда и кончая там Хабаровском, на это мероприятие, а нету с чего. И я, конечно, волноваться стал. Результат в этот день мы начали вместо 9, мы разобрались в этой ситуации, провели эту академию, но в результате этого я еле доехал домой на своей большой машине, и оказалось, что у меня, оказывается, инфаркт. Об этом я узнал от нашего консультанта, Васильева, который работает в институте Склифосовского, доктор наук, значит, человек, который практически, собственно, знает, о чем речь. Он тут же сказал, что у тебя правильный диагноз, тебе надо обязательно ложиться. А потом сказал, нет, если есть возможность, постарайся, и не надо и левитации, дома вот такой-то, то-то, то-то, и все. И я стал принимать внутривенное, внутримышечное. Я потерял ориентацию. Машину я не мог вести, у меня все плыло, конечно, все. Люди это видели. А на следующий день у меня случился инсульт. И мне говорили, что с этим делом надо серьезно. Это приблизительно 2-3 года. Но я начал интенсивно делать то, что мне говорили, и еще я начал быть в Wellness Pack. Я пробовал и коктейли, но Wellness Pack я уже принимаю очень долгие годы. Когда через 3 месяца я вошел в свое обычное состояние, то я решил, а почему бы не поехать мне в Рио-де-Жанейро? Это моя мечта была когда-то. Ходить в белых штанах и быть в Рио-де-Жанейро. На что Игорь, мой сокурсник по академии, сказал, ты что, с ума сошел? Я говорю, да, я всегда сошел, но тебя не отговоришь. Ну тогда знаешь что, я в своем Нью-Вейсе занимаюсь этим более 40 лет, я врач. И тебе необходимо, я тебя не смогу уговорить никуда не ехать. Но давай мы договоримся так, ты мне друг, и поэтому каждый раз, когда ты куда-то едешь, астаксантин от Oriflame при взлете и астаксантин при посадке. Сколько посадок и сколько взлетов, столько астаксантина. Мы прекрасно пробыли в Рио-де-Жанейро. Я приехал здоровым, и вот до сих пор это принимаю каждый день, каждый день. Что можно сказать? Но тот, кто это не делает, просто не любит свою семью. Кто хочет уйти раньше времени и не увидеть, как его дети и внуки растут, поэтому делайте то, что говорят вам те люди, которые вас познакомили с этим замечательным продуктом. Спасибо за внимание.